поговорить с вами о некоторых истинах, связанных с той темой, которую мы в течение 2 недель развиваем, именно об отцах, о учителях и о наставниках. Поэтому давайте откроем Бытие. Книги Бытия. Мы читаем 3 главу, 8-9 стих. 8-9 стих. И услышали они голос Господа, Бога, ходящего в раю во время прохлады дня. И скрылся Адам и жена его, и от лица Господа Бога между деревьями рая. И позвал Господь Бог к Адаму и сказал: где ты? Адам ответил: голос твой я услышал в раю, и убоялся, потому что я наг и скрылся. Итак, мы читаем с 8 стиха. И они, Адам и Ева, это после грехопадения, когда они начали скрываться, они услышали голос Господа, ходящего в раю или по раю. И они спрятались. И Бог воззвал к Адаму и спросил: Адам, где ты? И он ответил: голос твой я услышал и убоялся, я наг и скрылся. Давайте откроем Галат, 4 глава, 19 стих. Это апостол Павел говорит, наставляя церкви к Галатам: дети мои, для которых я снова в муках рождения, доколе не изобразится в вас Христос. Хотел бы я теперь быть у вас и изменить голос мой, потому что я в недоумении о вас. Они, конечно, там начали что-то чудить, и он расстроен. И он пишет им и говорит: дети мои, для которых я снова в муках рождения, доколе не изобразится в вас Христос. Хотел бы я теперь быть у вас и изменить голос мой. Итак, продолжение нашей темы сегодня, рассуждение наше, мы можем назвать это таким образом. То, что нужно или надо внимать у отцов и учителей. Главное, на что нужно обращать внимание у отцов и учителей. Конечно, речь идет о духовных отцах и духовных учителей. Аминь. А может быть, и физически тоже. Мы прочитали Бытие, и там написано, что Адам и Ева после грехопадения начали прятаться, и когда Бог двигался, пришел к ним вечером, они услышали голос его. Мы должны понимать, что Адам и Ева, когда в книге Бытия 1 главу Господь создал их, сотворил их. Мужчину и женщину сотворил и заповедовал им, чтобы они плодились, умножались и то и другое. Во 2 главе мы читаем, Бог создал только Адама прежде. И заповедовал ему, как быть, и привел к нему животное, когда он давал имена. После того он не нашел того, кто был ему подобный. И Бог сказал: нехорошо быть человек одному. И Бог создал Еву. Потому что Ева, как дух, мы помним, что человек создан дважды. В 1 главе он создан как мужчина и женщина,
одновременно в духе. А в второй главе он создан один, физически, как Адам. Где Ева была? Ева находилась внутри. Поэтому, когда Бог дал им заповедь, как им жить, или поручение, в духе они оба это слышали. Но физически, прежде всего, только Адам слышал. То есть физически только Адам знал голос Бога. Вы со мной? И поэтому, когда они упали, почему упали? Потому что к ним подошел змей. И змей заговорил с ними. Правда? С ней. Ева не знала голос Бога. Когда змей заговорил с Евой, змей сказал приятную вещь. Ева не обратила внимание на голос, она обратила внимание на слова. И эти слова стали для нее как крючок, который поймали ее. Если так можно выразиться. И когда они начали прятаться после грехопадения, в определенное время пришел Бог, двигался Бог в раю. И они говорят, голос твой мы услышали. Я убежден, что это Адам услышал голос его. Потому что Адам знал его голос. И когда он спрятался, он потащил за собой кого? Жену. Поэтому, когда Бог спрашивает, он говорит, Адам, где ты? И тогда Адам отвечает, как будто бы он один. Итак, ответственность нес Адам, прежде всего потому, что ему был открыт голос Бога. Он прежде слышал и знал голос Бога, будучи уже в физическом теле. Галат, который мы читали здесь, Павел говорит, апостол Павел, дети мои, за которые я опять в муках рождения. Вы теперь понимаете, если я буду читать разные местописания, вы увидите, апостолы имели много духовных детей. Когда мы начинали это учение, я читал только 2 местописания, где Павел говорит о Тимофее. Поэтому мы могли бы сказать, это Тимофей, это Тит, наверное, это исключение. Когда вы читаете дальше всю Библию, вы увидите, что у апостолов было много детей, и они часто вели себя и действовали как отцы. Когда будете читать, например, первое послание апостола Иоанна, где он говорит, возлюбленный, молю, чтобы ты здравствовал, да, и преуспевал. А потом дальше он говорит, я рад, всегда радуюсь, когда я слышу, что дети мои ходят в истине. То есть это не новое учение. Это всегда так было. Хорошо? Итак, в Галате 4, который мы читаем, он говорит, я приеду к вам. Кто вас там соблазняет? Что с вами там происходит? Я еще начал молиться, стенать перед Богом за вас, как будто опять я переживаю муки рождения. Доколе не образится Христос в вас. Подождите. Они же уже Христовы. Они же уже святые. Они же уже дети Божьи. Они же уже имеют Духа Святого. Почему он так говорит и так выражается? Дети мои, для которых снова. Слово снова означает, он был когда-то имел определенное переживание, чтобы они у него родились как духовные дети. Поэтому он говорит снова. То есть что-то было, что-то он делал, как будто в духе он родил их. А потом он говорит, доколе не изобразится в вас Христос. Подождите. Написано, он сам будет говорить, что Христос в вас упование славы. То есть во всякой рожденной свыше Христос живет. А что такое изобразиться
Хорошо. А потом он говорит, хотел бы я теперь быть у вас, то есть приехать снова к вам и изменить голос свой. Потому что я в недоумении о том, что вы там творите, что с вами происходит. Почему он говорит об изменении голоса? Почему он не говорит о том, что изменить слова или что-то еще? Он говорит, изменить голос свой. Итак, самое первое, на что надо сфокусировать внимание, когда мы находим или имеем духовных отцов или духовные учителей, это голос. Скажи голос. Голос отца. Скажи голос отца. Голос учителя. Скажи голос учителя. Что такое голос? Мы о голосе раньше говорили. Давайте чуть-чуть вернемся к этому. У понимания голоса есть два момента. Два аспекта. Первый аспект. Голос – это как звук, который несет определенные слова или мысли. Голос – это звук, который несет определенные слова или и мысли. Например, голос человека. Когда человек говорит, ну, например, я говорю вам, да, сейчас, по милости Божьей, с его разрешения. Это голос. Или кто-то не... Алло? Вы слышите мой голос? Который, посредством которого я передаю вам слова или и мысли. Угу. А если в этом ключе, почему тогда Павел говорит, желал бы прийти к вам и изменить свой голос? Неужели от изменения голоса что-то изменится? Если он говорил громко, и будет говорить тихо. Или он говорит как мужчина, и будет поддержать голос женщины. Дети мои. Неужели что-то изменится? Второй аспект понимания голоса. Хорошо, давайте первый аспект. Вы можете отметить Иезекииль 33, 4. Иезекииль 33, 4 стих. И если кто будет слышать голос трубы, но не остережет себя, то когда меч придет и захватит его, кровь его будет на голове его. Там написано, если кто услышит голос чего? Поэтому сказали, что звук, определенные слова, а иногда не слова, определенные мысли. Знаешь, что не всякие мысли бывают звучащие. У глухонемых в их разговорах есть тоже голоса. Но вы не услышите. Они передают голос посредством. Итак, второй аспект. Голос, подобно как действие, которое изображает или выдает определенные мысли или смыслы. Подождите. Мысли и смыслы это одно и то же. Итак, голос это подобно как действие, определенные действия, которые изображают или выдают определенные мысли или определенные смыслы. Изображают. Поэтому глухонемые говорят знаками, они что-то делают, а другое понимает, что он хочет сказать, или мысли, или даже смыслы того, что он показывает. Правда? Это и есть голос. И все на земле имеет голос. Мы можем слышать голос дождя, мы можем слышать голос ветра, мы можем слышать голос реки, мы можем слышать голос чего еще. Все имеет голос. Иногда человек плачет, и мы смотрим на плачущего человека, он нам ничего не сказал. Но мы можем уловить голос плача. Мы можем сказать, то есть мысль или смысл, что, скорее всего, у этого человека что? Беда, что-то случилось.
Если человек смеется, радостно ходит. Мы можем посмотреть, он ничего нам не говорит, но можем сказать, скорее всего, у этого человека что-то радостное произошло в жизни. Вы знаете, даже молчание, когда человек молчит, это тоже голос. Для кого-то молчание может быть голос. Поэтому иногда, когда ты молишься, если ты долго молишься, и ты чувствуешь, что у тебя нет слов, побудь просто в тишине. Молчание чему-то что-то говорит Богу. Потому что молчание иногда может быть определенный голос. Если ты кому-то что-то говоришь, а потом ты спрашиваешь, ты меня слышишь? Он смотрит на тебя и молчит. Это он голос дает. Потому что ты сидишь там и начинаешь думать, так, ты начинаешь улавливать мысли или смысл того, что он молчит. Правда? Итак, самое первое, на что надо фокусировать внимание, когда мы развиваемся с определенными учителями или с определенными духовными родителями, это их голос. Если ученик не знает голос учителя, он мало пользу получит от него. Если дети не знают голос отца или матери, родителей в духе, они мало пользу получат. Теперь мы понимаем, что Павел говорит, что желали бы прийти к вам и изменить свой голос. Мы с вами чуть-чуть посмеялись, потому что мы понимаем, что это не о голос как таковой идет речь. О чем тогда идет речь? Аллилуйя. Не о словах идет речь. Иначе он бы сказал, приехали бы к вам, чтобы поговорить с вами по-другому и сказать вам те другие слова, которые вы не знали раньше. Он об этом не говорит. О каком голосе тогда он говорит здесь? То есть голос также может быть не то и другое, которое мы сказали. Я приеду к вам изменить голос. То есть, когда я говорил вам, так вы не понимаете, я поменяю голос. Я понимаю, что если он приехал туда, он и начал бы говорить как женщина. То есть, по-другому я поговорю с вами, другими словами. Да? То есть, речь может идти о том, об отношении. Я приеду, вы увидите мое отношение к вам изменится. Я по-другому начну говорить с вами. То есть, человек говорит тем же голосом, те же слова, но голос и слова, которые он говорит нам час назад и сейчас, могут измениться, потому что отношения. Человек, например, родители могут сказать, итак, сегодня поливай цветы сынок или дочь во дворе. Голос и слова, правда? Ребенок сказал сейчас, походили, наигрались и возвращается, скоро ночь, уже 9 часов, говорит, подожди, что мы тебе сказали? Итак, дочь, иди сегодня поливай цветы. Видите, вот это второй раз. Вроде и голос не изменился, и слова тоже. Но этот ребенок понимает, что скоро будет плохо. Понимаем? Вот об этом апостол Павел говорит. Итак, голос учителей или голос отцов, речь не сама как голос, как звук. И не сама слова, прежде всего, которые он говорит. Но есть отношение сердца, который человек улавливает. Вот об этом идет речь. Давайте я продемонстрирую это Писание. Откроем слово, которое вы хорошо знаете, 1 Царство, 3 глава, с 1 стиха. Чтобы знать голос Бога, с одной стороны, ничего не требуется. Потому что Иисус сказал, овцы мои знают голос мой. Братья и сестры, вы все знаете голос Иисуса? Но там, по-видимому, нет условия, если только это не видно в моей Библии. Это Евангелие от Иоанна, 10 глава.
овцы мои слышат голос мой. Они знают его, и они идут за мною. Вы все знаете голос Иисуса? Конечно, знаете. Иначе вы здесь не сидели бы. Но другой вопрос. Когда вы слышали голос Иисуса или когда вы слышите голос Иисуса? Можете не отвечать. Итак, Бог, Отец Господа Иисуса Христа, это наш Отец, это твой Отец. Будучи твоим Отцом, если ты 7 лет в Боге, за все это 7 лет Бог не молчал. Теперь вопрос. Знаешь ли ты голос Отца? Потому что Бог это твой Отец, самый главный духовный Отец. Вы помните эту фразу? Конечно. Будучи Отцом, даже те отцы, которые не очень общаются с детьми, хотя бы 1 раз в 2 месяца что-нибудь скажет. Чем более Бог, который нас очень любит. Значит, Бог часто, будучи Отцом, как духовный, главный духовный Отец, Он часто нам говорит. Теперь вопрос, знаем ли мы Его голос? Раз. Второй вопрос. А помнишь, когда Он тебе говорил недавно, что Он тебе сказал? Не отвечаете. Это значит, что подобно как в принципе доброго пастора, так и в принципе духовного отца. Иисус Христос говорит нам в сердце, потому что мы его овцы. Но Он часто говорит нам через видимых пастырей. Отец Бог говорит нам в сердце, как любящий Отец. Но Он часто говорит нам через видимых духовных отцов. Вот об этом идет речь. Хорошо. Отрок Самуил, 1 Царств 3, с 1 стиха. Отрок Самуил служил Господу при первосвященнике Или. Слово Господне было редкость в те дни. Видения были нечасты. И было в то время, когда Или лежал на месте своем. Глаза его начали смежаться, и не мог уже видеть четко. Светильник Божий еще не погас. И Самуил, молодой Самуил, лежал в храме Господне, где ковчег Божий. Возвал Господь к Самуилу, и Самуил отвечал: вот я. И побежал к Или и сказал: вот я, ты меня звал. Тот ответил: я не звал тебя, пойди обратно и ложись. И молодой Самуил пошел обратно и лег. Господь в другой раз воззвал к Самуилу. Он встал и пришел к Или вторично. И сказал: вот я, ты меня звал. Тот сказал: не звал тебя, сын мой, иди, ложись. Самуил еще не знал голоса Господа. Аминь. Аллилуйя. И еще не открылось ему слово Господне. Вы слышите 2 вещи здесь: голос и слово. Он не знал голос Господа, и еще не было открыто ему слово Господне. Голос и слова – это разные вещи. Библия записана открывать нам Слова Божие. Голос выходит от кого-то другого. Когда у нас есть учителя духовный, он будет голосом на основании записанного. Или когда у нас есть духовного отца, духовный отец. Смотрите, Самуил не знал тогда голоса Господа, и не открылось ему еще слово Господне. И воззвал Господь к Самуилу еще в 3-й раз. Он встал, прибежал к первосвященнику Илью и сказал: вот я, ты меня точно звал. Тогда Или понял, что Господь зовет отрок.
и сказал: пойди обратно и ложись. Когда зовущий позовет тебя, скажи: говори, Господи, ибо раб твой слышит. И тогда 10 стих написано: и пришел Господь, и стал, и возвал, как в тот и другой раз: Самуил, Самуил. Он сказал: вот я. Говори, Господи, ибо раб твой слышит. И Бог начал говорить ему. О чем идет речь? Вы понимаете, что Или был первосвященник, и уже даже в возрасте. Самуил был на заре Божией по обету мамы. И он был отделен пророком. Кто, как не пророк, может знать голос Божий? Но здесь вы видите, Бог зовет, раз звал. Ребенок проснулся и побежал к Или. Тот сказал: нет, я тебя не звал, иди ложись. Он еще не спал, это было не сон. Это было, он просто лежал и вдруг слышал. С комнаты звучит голос. Он побежал туда. Второй раз он побежал, сказал: ты меня звал? Он сказал: нет, я тебя не звал. Почему эти 3 раза он бежал к нему? Значит, голос, который он слышал, был именно тот голос, который принадлежит первосвященнику Илью. Подожди, если это был другой голос, он бы встал и пришел и сказал: папа, я услышал голос, меня позвали. Кто-то меня позвал, потому что не ты. Не твой голос, а другое. Может быть, кто-то еще пришел сюда. Он бы спросил. То, что он спросил так, это что он уверен был, что это Или зовет его. Уверенность в том, что голос сей были точно, как у Или. Один раз можно ошибаться. Когда люди объясняют это местописание, некоторые говорят: он спал. Он не спал, он лег. Он еще не спал. Ребенок был в трезвом уме. Это не было ни в дремоте и ни в глубоком сне. То есть он четко услышал этот голос: Самуил, Самуил. То есть точно голос был голос первосвященника. Он сказал: нет, я тебя не позвал. Молодой человек удивился: как это? Ну хорошо, он пошел лег. Второй раз: Самуил, Самуил. Он встал, побежал. Он даже не думает, он автоматически бежит туда, потому что он знает голос Или. И потом 3 раз, тогда Или понял, что Господь зовет отрока. Кто из них двоих был пророком? Хорошо, призван пророком. Аллилуйя. Самуил. А почему Самуил не мог понять? Если дедушка отказывается, он меня зовет, значит, кто-то другой меня зовет. Но даже в 3-й раз, даже во 2-й раз, даже в 1-й раз, ему кажется, он четко убежден, что это Илия зовет его. Написано: и тогда Илия понял, не молодой человек понял, а Илия понял. Значит, в то время у Илии были конфликты с Богом. По нашей логике, он уже был не очень хорошим служителем. Не очень угождал сердце Бога. Но почему даже Бог, говоря Самуилу в начале своего служения, он копирует голос старейшин. У меня удивление. Почему бы ему просто не прийти? Подождите. Как это? Бог, он же Бог. Почему просто не прийти, чтобы не напугать ребенка, поменять голос, сказать: Самуил, Самуил, я Господь. Я хочу с тобой поговорить. Встань. Неужели это трудно? Этот ребенок не был испугливый, потому что он лежал рядом с ковчегом. Этот ребенок был воспитан в этом доме, у него было полное упование на Бога. Если он слышал голос, который сказал бы: я Господь твой, встань, я поговорю с тобой. Этот ребенок сказал: да, слушаю. Все.
Это то, что сегодня мы учим друг друга. У тебя есть Библия, на тебе есть Дух Святой. Вообще есть только один посредник между тобою и Богом, Отцом, Иисус Христос. Поэтому сам ты можешь слышать голос. Вот поэтому вначале я спросил, вы голос Бога слышите? Не отвечайте. Вы голос Бога слышите? Конечно, мы слышим. Но чаще всего ты не узнаешь, что Он тебе говорит. Но больше всего Он предпочитает говорить нам через видимых духовных учителей или отцов. Когда у нас этого опыта нету, вот видите, во многих вещах мы не слышим голос Бога. Поэтому, когда змей поговорил с Евой, одна из причин, почему Ева согласилась, потому что Ева не знала голос Бога. Если даже и змей спрятался бы и говорил сзади Адаму, Адам бы сказал, так, это не тот голос, который все это время говорил мне. Почему Бог берет голос Илии? Хотя в некоторых проповедях Илью поносят, что вот уже не видел, не имел откровения, возбудил гнев в сердце Бога, не обуздывал своих детей, да много промах. Но чтобы учить маленького Самуила, Бог все равно использует Илью. И самое первое, Он использует его голос. Голос Бога часто звучит через духовные родители и духовные учителей. Насколько ты будешь иметь интуитивное знание, улавливать голос, когда отец твой говорит как отец, и когда учитель твой говорит как учитель, настолько и Бог направляет путь твой. Чаще всего, когда мы молимся за что-то, где мы хотели бы слышать голос Божий, будь внимательны после молитвы. Внимай все, что будет говорить учитель твои. Внимай все, что будет говорить духовные родители твои. Потому что Бог заинтересован говорить с нами. Но Он не говорит с нами, как вы думаете. Он говорит чаще всего через духовных родителей и духовных учителей. Когда их у нас нету, или мы не можем улавливать их голос, когда Бог говорит, тогда мы часто пропускаем голос Бога. Голос Бога имеет звук. Звук голоса Бога – это звук голоса твоего учителя. Голос Бога звучит к тебе. Голос Бога звучит к тебе через голос твоего духовного отца или мамы. И насколько ты можешь улавливать то, что говорится, настолько ты слышишь Бога. Да, временами Он будет говорить тебе без никого, напрямую. Но часто Он будет говорить тебе через учителей и через отцы, родителей. Теперь вопрос. Как же мне знать, что когда мой учитель говорит, или когда мой духовный родитель говорит, это Бог мне говорит, это голос Бога. Ты не должен смотреть на звук, озвучание. Это голос человека, Феофил. Но если он твой духовный отец, конечно, когда он будет говорить тебе от Бога, он не будет менять голос. Он не станет, дитё мое, скажет, вот теперь в нем говорит Бог. Нет такого. Он даже иногда не будет знать, что то, что он говорит сейчас, это тот Бог, который дает ему говорить тебе. Потому что Бог через голос его хочет говорить. Голос не будет меняться. Дело не в изменении голоса. Дело в внимательности.
Если мы о чем-то молимся долго, когда ты приходишь советоваться или приходишь на служение, говори: Господи, раб твой слышит. Чаще всего ты услышишь, когда учители говорят, когда ты встаешь с церкви, говорит: сегодня Господь меня проговорил. Он сказал то, то и то. Человек спросит: а как ты это услышал? Как? Когда учитель говорил, или когда мой духовная мама говорит, в какое-то время я понял, что Бог ответил на то, о чем я молился. Там были 3 фразы, как раз то, о чем я молился. Все, Бог меня проговорил. Вот таким образом мы имеем опыт слышать Бога. А если мы просто закрываемся в комнате и закрываем глаза и говорим: Господь, Господь. Нас учили так, что есть время для молитвы, а есть время для тишины, чтобы слышать Бога. И всегда мы что-то слышали. К сожалению. Потому что эта практика так кажется правильной. Если все так было просто. Эта практика также касается некоторых учителей, когда они учат практика пророческие вещи. Вот. Дали наставление, теперь говорит так: сейчас будем молиться друг за друга, пророчествовать друг друга, потому что все могут пророчествовать. Я не знаю, откуда они вытащили это местописание. Там написано: все можете пророчествовать. Надо читать в контексте, там речь идет о пророках. Это в 14 главе Павел говорит об этом. Он говорит: на самом деле все можете пророчествовать. Если одно есть пророчество, второй встает, пусть первый замолчит. Он говорит: все можете пророчествовать. Вот об этом идет речь. А это сделали общее. Я верю, что все могут пророчествовать, но это надо объяснить. Потому что даже животные тоже могут пророчествовать. В Библии мы это видели. Но не каждый животное были пророком. Или пророчествующий, имеет дары пророческий осен. Нету такого. Вот, поэтому в данном контексте я вижу, как люди, все, которые учатся, стали друг перед другом, взяли друг за руки: какая у тебя нужда? Или без нужды, вот, давай помолимся. Закройте глаза, помолчите, Бог сейчас вам будет говорить. Помолчали 5 минут, а потом спрашивают: кто? И все что-то услышали. Я услышал то. Конечно, я знаю, что некоторые вещи совпадают. Но я не могу согласиться, что Бог проговорил всем. И все услышали голос Бога. Если все так было, вот тогда в церкви Бог говорили нам на каждом шагу. Эта практика так выглядит правильно. По сути, когда мы углубляемся в голос Бога, мы понимаем, что это не очень правильно. Значит, люди могут быть неверующие, прийти друг перед другом, дать им человеческое, психологическое наставление, что ты можешь почувствовать мысли другого, посмотреть его настроение, или услышать глубину его боли. Даю вам 65%. Некоторые из них, когда они будут обниматься в боли, слышать нужду другого, они скажут некоторые вещи. А если они скажут: ну, меня пришло на сердце. А если это меня пришло на сердце, научите их по-другому. Не говорить: мне пришло на сердце, а сказать: я услышал Господа. Они скажут: я услышал Господа. Поэтому разница небольшая. А что насчет видения? Таким образом люди могут видеть видение тоже. Конечно. Но это не видение от Бога. Это видение интуитивное знание. Потому что у всех есть интуиция. А у некоторых людей интуиция очень развита. Что Бог им проговорил? Нет. Даже у собак интуиция очень развита. Что они теперь все собаки пророки? Хорошо, я оступился. Я возвращаюсь. Смотрите. Итак, первое, на что надо внимать в учителях духовных и отцов, это голос. Но теперь вы понимаете, не о внешнем голосе звука говорится. И не о слова, как бы красивые, хорошие, поощряющие или не поощряющие. Нет. А о том, что если мы научимся быть внимательны, мы должны понимать, большинство случаев Бог говорит нам, и Он посылает нам свой голос через видимых учителей и видимых духовных отцов. Если мы научимся и будем молиться, чтобы Бог сделал нас внимательными в этом,
вы заметите. Если вы будете молиться, мы будем учиться, Господи, научи меня, Дух Святой, научи меня слышать моего Отца, слышать голос моего Отца, слышать слова моего Отца постоянно, в разных случаях, когда мне трудно, когда мне надо делать выбор, когда мне надо куда идти. Господь говорит, чаще всего, если Бог начинает по милости своей развивать наш дух в этом, когда появляется серьезная проблема, каждый раз, когда ты будешь звонить своему учителю или будешь приходить в церковь, ты будешь всегда слышать голос Бога. Ты будешь всегда слышать голос Бога. Когда я заканчиваю молиться, когда я начинаю слышать свой учитель, я обращаю внимание, что он говорит. И чаще всего он подсказывает мне вещи, о которых я молюсь или я думаю. Это голос Бога. Аминь. Поэтому даже будучи пророк, будущий, Самуил, чтобы Бог научил его слышать голос напрямую, он должен был сначала использовать голос отца физического. Он сказал, сын мой, иди ложись, я тебя не звал. И при том 3 раза. Зачем Бог такие эксперименты? Неужели ему трудно прийти и сказать, сынок, стань, я Бог? Видишь, мне кажется, Господи, как будто Бог все усложняет, да? Нам намного проще. Войди туда, Бог, он же Бог. Войди туда, сказать так, сынок, сначала сделать вот так, чтобы убрать страх от ребенка. Он же Бог, он все может. И сразу сказать, Самуил, ты был призван пророком, я Господь пришел. Послушай, и иди скажи. Все. Но он идет к папу. Он идет к учителю. Вообще он не идет туда. Он копирует голос. И ребенок бежит туда 1 раз. А потом 2 раз сказать, я тебя зову, не ходи к нему. Слушай меня, я Господь. Нет. Он говорит и прячется. Опять бежит. Вы говорите, как он прячется? Подождите. 3 раз. Когда он сказал, на этот раз, когда он позовет тебя, скажи, раб твой слышит, говори, Господи. Бог сказал, научили, правильно. И там мы читаем 3 раз по-другому. Вы просто не читали внимательно. Написано, и пришел Господь. Он встал и позвал его. До этого он не приходил туда. Он говорил, а на 3 раз написано, и пришел Господь, встал и позвал его. Видите разницу? То есть Бог становится явным для Самуила только после того, как духовный отец дал ему инструкцию. Мы не получаем инструкцию ни от кого. А мы хотим творить чудеса. Мы не получаем инструкцию ни от кого. Потому что мы сами с усами. Но мы хотим слушать голос Бога. И на каждом шагу люди слышат голос Бога. У меня всегда вопрос. Но когда появляется серьезная проблема, давайте помолимся за того и за другого. Скоро умрет. Молимся. Голоса нету. Но когда о чепухах, мы слышим голос Бога везде. Это не голос Бога. Успокойтесь. Это не голос Бога. Это может быть голос чего-то или кого-то, только не Бог. Потому что Бог учит человеку. У Бога в учении есть развитие. Даже если был раз-два, он сам напрямую тебе проговорил. Позже он замолчит и поведет тебя другим путем. Вы понимаете, это реплики я часто говорю. Даже если напрямую он разговаривает с тобой, пройдет время, он остановится и поведет тебя, как все. Конечно. Да, я не говорю, что человек может напрямую слышать голос Бога. Может. И некоторые слышат это очень часто. Но все-таки он все равно поведет их к кому-то. Чтобы через них он больше всего слышал голос. А когда мы никому не доверяем, тогда у нас будет очень длинный пробел. Потому что мы не будем слышать его. И там написано, что Бог пришел, встал и начал говорить Самуил. 10 стих. И пришел Господь. До этого пришел, мы не читали. И стал. До этого он не вставал там. Он просто голос послал.
и возвал, как в тот и в другой раз. Видите? Тот же голос. Но когда ребенок стал, он слышал голос Или. Но поскольку отец уже подсказал ему, он просто сделал инструкцию. Господи, говори, раб твой слышит. Но потом вы будете видеть, что Бог уже не копирует в будущее голос Или. Он начинает говорить ему напрямую. Почему? Потому что он узнал голос Бога. И впредь я не думаю, что Бог говорил бы или звал бы Самуил, и Самуил бы думал, это голос моего отца Или. Нет. Бог начал отличать этот голос от своего голоса. Поэтому с того дня написано, что Бог открылся Самуил через свой голос. Аминь. Аллилуйя. Поэтому первое, что необходимо внимать в духовных отцах, это голос Бога. Они часто приносят нам голос Бога. Требуется внимательности, требуется вера и требуется наставление, которое я даю сегодня. И будете часто слышать голос Бога. Второе, что надо внимать, когда мы имеем духовные учителей и отцов, это познание Бога. Здесь я мог бы всячески говорить в разных ракурсах. Давайте прочтем два местописания. Мы читаем 2 Коринфянам, 11 главу, 11:6. Хотя я и невежда. Это апостол Павел говорит так о себе. Подождите. Хотя и я невежда в слове, но не в познании. В другой перевод написано, я не силен в знании слова, но силен, но не в откровении. Есть разница между знанием слова и познанием. На самом деле слово познание в других языках звучит более четко. Познание и откровение. Познание и откровение. Я не силен в познании или в знании слова, но я силен в откровении. Послушайте меня, пожалуйста. Если духовный человек, который ты посчитаешь или воспринимаешь как духовный, или мы будем воспринимать как духовного отца, или духовного родителя, или духовный наставник, если через него или от него мы получаем только знание слова, то что-то тут не то. Мы должны получать не только знание слова, но больше всего откровение. Знание слова – это одно, а иметь познание слова, откровение – это другое. Мы знание слова можем получить сами, читая Библию внимательно или слыша разные проповеди. Сегодня есть очень много знаний слова в церкви, в некоторых церквях. И порой из-за этого большое знание слова происходит разделение или даже бунт внутри церкви. Кто-то что-то узнает больше, и ему уже кажется, что он достиг. Слушайте, что Павел говорит. Когда Иисус Христос был на земле, Он 3,5 года собирал учеников и учил их. Он передавал им знание слова. Вы со мной? Только уходя к концу служения, Он молился, дунул на них и открыл им
razum к понимание слова Писания. Он делает к концу. То есть все это время он учил их, чтобы передавать им что? Знание слова. Павел, когда еще Савел, он был фарисей из фарисеев, ученик фарисейский. Очень дисциплинированный, очень посвященный. Он был посвященный. Он ничем не занимался, кроме учиться именно в религии, иудаизме. Он был очень великий ученый в этом плане. Почему он говорит, что хотя я не силен в знании слова. Подожди, ты же учился у фарисеев. Фарисеи что и делали? Только и разбирали слово. Когда они приходили к Иисусу, даже искушая его, они всегда апеллировали на записанное слово. Они знали слово. Позже они даже смотря на Иисуса, они сказали, как он может конкурировать с нами в слове? Как он знает слово, не учившись? То есть они учились, чтобы знать слово. Павел учился у них, он знал слово. Почему здесь Павел говорит, хотя я не силен в знании слова, но силен в познании слова, в откровении. Это значит, что то знание слова, которое у Павла было, отличается от того знания слова, которое Иисус передавал первым апостолам. Это означает, что Павел это уразумел, и он отрекся и оставил все знание слова, которое он приобрел от фарисеев. Поэтому он даже говорил, что я все, что приобрел, почел это за мусор. В этом ключе он говорил о знании, потому что в своей жизни Павел, будучи взрослый, он всегда учился. Он сказал, именно об этом он говорит. Все, что я приобрел, все, что делали меня Савелем, я почел это за мусор. То есть он осознанно отрекся, оставили это знание. Поэтому он говорит теперь, я не силен в слове. Кто силен в слове в то время, когда он говорит? Первые апостолы. Потому что именно они приняли слово от кого? От Иисуса. Они и в этом ключе названы учениками. Но, чтобы идти дальше, написано, Господь дунул на них. Сказали, примите Духа Святого. И потом помолился на них, благословил их. И открыли им разум к пониманию слова, Писания. С того дня, когда Дух Святой сошел на них, они начали понимать вещи по-другому. Они имели теперь откровение о слове. Поэтому Павел говорит, отрекся от много чего, фарисейский, он сказал, я не силен в слове. 12 апостолов, которые были у ног Иисуса, они знают слово. Потому что Иисус учил их правильно. То, что меня учили фарисеи, я понял, что неправильно, я отрекся от этого. Поэтому я не силен в слове, я ничего не знаю в слове. Читаю, да, но я силен в чем? Поэтому теперь вы будете видеть, когда Павел говорит, я силен в откровении. Кому он говорит? Какую книгу мы читаем здесь? Коринфянам. Где были его дети? Где он говорит, что у вас много наставников, молодцов, и я родил вас. Это значит, когда Павел обращался к своим детям, цель у него была передавать им что? Откровение, познание слова или откровение слова. Откровение. В этом ключе он говорит к Галатам, я опять в мукорождении, доколе не изобразится кто? Они же знали много о Христе, но они не имели откровения, достаточно откровения о Христе. Потому что откровение о Христе может прийти только через помазанных учителей. И при том, если они для нас являются духовными учителями. Не всякий учитель от Бога помазанный,
могут быть для тебя духовный учитель. Потому что самое первое – это отношение. За кого ты воспринимаешь человека, таким он становится для тебя. Вы со мной? Он сказал, кто подаст даже стакан воды ученику моему во имя. Ключ здесь во имя ученика. То есть ты можешь подавать ученику Иисуса стаканы воды всем и остаться без награды. Но ты можешь дать им теперь во имя ученика. О имени мы будем говорить скоро. Во имя. Мы это выражение очень понимаем. Во имя ученика. Тогда получит награды того, кто послал его. Награда учителя. Этого ученика. Поэтому, как мы воспринимаем кого-то, так и мы получаем. А воспринимать, как сказал я в прошлое воскресенье, это не дело эмоций. Поверьте мне, это не дело эмоций. Поэтому в некоторых местах, где это учение развито, и где они попали в крайности, они начинают менять учителя за учителя. Сегодня это мой учитель, через год мне не нравится. Поэтому они начинают выбирать себе. Написано в Библии, да? Наступит время, когда люди начинают выбирать себе. Он ласкал меня по шерсту. Мой учитель. А как только стали против шерсти? Нет. Он не подходит. Вот мне другой учитель нужен. Так же и отцы духовные. Пока он давал конфеты, ой, духовный отец за меня молится постоянно. Как только он что-то другое сделал, все, нет. Я поменяю духовные родители. Поэтому это не дело эмоций. Это вещь, которая должна быть пережита. Это вещь, которая должна иметь не только внутреннее свидетельство, и ряд свидетельств в своей жизни, который указывает на то, что этот человек может действительно. Ты можешь соединить свой дух и его духу, как духовный отца или духовные родители. Потому что во всем есть риск. Вы знаете, что мы думаем, нас много. Скорее всего, Иоаннафан умер не своей смерти. Преждевременно. Вы понимаете, что он был принцем? Это значит, умирая папа, кто должен быть на его месте? Иоаннафан. И когда Дух Господний отошел от Саула, это был знак, что рука Божия отходит. Царство взято и передано кому-то. И Иоаннафан это понял. Иоаннафан мог еще жить. Если он пошел к Давиду как к духовному отцу, он оставил его физического отца и, ведя движение помазания, он построил собой. Физически он бы стал врагом отцу, но в духе он бы был также рядом с Давидом. Давид не был высокомерным. Он бы делил свой престол с ним. Давид был другой. Давид не мой. Мы поймали свое все, не трогайте. Давид не такой. Он бы делился с ним. Но он не увидел это. Он не увидел это. Поэтому духовные отцы от духовных отцов розни. Когда помазание отошло, он остался там. И он умер. Не своей смерти. А если он перешел к Давиду, он бы жил. Потому что на него. Вы не удивляетесь. Ну хорошо, это будет другая тема. От родителей духовных мы не ждем только благословения. Самое главное, что мы можем брать у них, или даже не брать, пользоваться, это наследственность. Я говорил об этом, да? Бог Отец не умер, а Иисус пользуется чем? Наследством. Мы наследники. Если мы наследники, значит есть первый наследник. Как он стал наследник, если его отец не умер? То есть в духе вещи работают по-другому. Это в физике, когда человек умирает, есть наследство. В духе не так. Так, дети могут пользоваться наследством родителей. Аллилуйя.
В этом ключе, как только Саул стал царем, он был для Иоаннафана и физический отец, и духовный отец. Когда вы читаете Библию, вы увидите Первое Царство, что иногда бывали случаи такой, когда царь был у себя, армия готовится к войне в другое направление, а Иоаннафан взял помощник, слуга там всегда пишут, пошли к врагам. Он сказал, давайте пойдем к их стану. Когда они увидят нас, эти сторожи, если они скажут, поднимите сюда, мы вам что-то скажем, тогда Бог передал их в руки наши. А если они скажут другой, тогда мы не пойдем. Тогда Бог не передал их. Подождите, Иоаннафан пророк? Он царь? Он кто? Сын царя. Он не молился, он не постился. Ему пришло на голову, на сердце, и смотрит, потому что эти враги. Папа не послали его туда. Армия не с ним. Но он сказал своей слуге, пойдем. Посмотри, там враги. Вот там их сторож. Давай поднимемся. Надо разбить их. Но как мы сделаем? Если они скажут, поднимите сюда, мы кое-что вам скажем, значит Бог передал их в руки наши. А если они скажут другой, значит мы не пойдем. Значит Бог не передал. И они идут, те видят, но поднимите сюда, мы что-то, кое-что вам скажем. Он сказал, пойдем со мной, потому что Бог передал их в руки наши. Он взял меч, вошел туда и сбили несколько тысяч людей. Сотни. Они были помазаны на войну. Он не молился, он говорит слова. И идет по этим словам. И Бог дает ему победу. Почему? Скажите мне. Он пользуется чем? Наследство отца. Когда есть духовно... Некоторые эти вещи, они чуть-чуть сложноваты. Некоторые думают, что когда умрет кто-то, вот тогда я начну... Нет, это не так. Если у тебя есть духовный отец, духовный учитель, ты можешь пользоваться тем, что он имеет. Ну, конечно, мы в будущем будем говорить об отношениях, потому что все это можно говорить громкие слова, но определяющие это отношения. Итак, давайте прочтем еще одно местописание. Какое местописание мы читали только что? 2 Коринфянам. Прочтем Галат. Книги Галатам, 4 глава, с 8 стиха. Но тогда, не знав Бога, вы служили богам, которые в существе не боги. Ныне же, познав Бога, или лучше сказать, получив познание от Бога, для чего же вы возвращаетесь опять к немощным и бедным вещественным началам? Он продолжает учить своих детей, он говорит, тогда вы не знали Бога. Ныне же вы имеете познание Бога. Кто передал им это познание? Павел. Поэтому, когда он говорит, я стенаю за вас, потому что он много чего вкладывал. Если я просто тебе прочитал Библию, я не буду стенать за тебя. Но если я вложил откровение в тебя, в кого ты влагаешь откровение, тот связывает с твоим духом. Нет, вы не поняли. В кого ты вкладываешь откровение, ты соединяешь его дух к себе. Конечно, это не автоматически, потому много чего зависит тоже с той стороны от человека. Знание Бога. Познание, то есть откровение о Боге. Это и дает тебе понимание, что этот человек должен быть моим духовным учителем, или мой духовный отец, или духовная мама. Одно из определяющих – это познание Бога. Если от человека ты не получает прогрессирующее познание Бога, то, скорее всего, он не твой духовный отец и не духовный родитель. И не твой духовный учитель, скорее всего. Смотрите. Давайте поговорим о Новом Завете. Хорошо.
Moizy daleko nahitra le время заканчивается, я чуть-чуть говорю о новом. Мы живем в Новом Завете. И у нас ключевая фигура, которая решили все наши вопросы, перед которыми мы падаем на колени, плачем в радость. Это кто? Иисус Христос, наш Господь. Скажи: слава Иисусу Христу! Мы славим Тебя, Господь! Мы величаем Тебя! Мы полагаем свои сердца у ног Твоих! Аминь! Ой, я почувствовал, атмосфера изменилась. Спасибо Тебе, Господь. Знаете, Бог рад, когда ты осознаешь. Поразглашение без осознания не открывает славу Божию. Есть поразглашение, а есть осознание в поразглашении. Хорошо, это другая тема. Смотрите, в Новом Завете все для нас Иисус, все во всем Христос. Аминь. Учитель или духовный родитель, они должны давать тебе прогрессирующее откровение о Христе. Потому что знание Христа ты можешь приобретать сам. Читай Библию. Но познание или откровение о Христе требуется, чтобы кто-то тебя научил. Вы со мной? Хорошо. Знание – это когда мы услышали, запомнили, чуть-чуть поняли Слово Божие, которое дает нам представление о Боге, представление о человеке, представление о духах различных, представление о духовном мире, представление о духовных принципах, уставах, законах и заповедях. Аминь? Скажи представление. Скажи представление. Когда читаешь Библию, у тебя есть представление о Христе. О том, как Он умирал. И иногда нам показывали какой-то фильм, где мы видели какого-то Иисуса, который разбивали. Вот, мы имеем представление. Это называется знание Слова, или Слово Божие, или Писание. Но познание или откровение о Слове дает нам понимание о том, кто есть Бог. Не представление, а понимание. Скажи понимание. О том, кто есть Бог. Там мы говорили представление о Боге. А в откровении мы имеем откровение о Боге. Понимание о том, кто есть Бог. Дальше. Вы помните то, что мы перечисляли в начале? Представление о Боге, о человеке, о духах. Теперь тут по-другому. Понимание, откровение о Боге. Понимание, откровение о человеке. Понимание, откровение о духах. Понимание, откровение о духовном мире. Понимание, откровение о духовных принципах, уставах, законах и заповеди. Вы меня слышите? Понимание, откровение. Именно понимание, откровение делает нашу веру динамичной. Именно понимание и откровение дает нам совершать сверхъестественные вещи. Именно это понимание и откровение дает нам взаимодействовать с невидимыми духовными вещами. С Богом. С Духом Святым. Мы можем читать всю Библию. И рядом еще дополнительные книги записаны о Духе Святом. Я читал однажды книгу, записанную одним мужем Божиим. Доброе утро, Дух Святой. Я тоже закрывался в комнате, читал и говорил: доброе утро, Дух Святой. И ходил туда-сюда. Я что-то чувствовал. Но когда я читал его, я видел разницу. У него было понимание и откровение о присутствии и прикосновении Духа. А у меня было знание, то есть представление о том, что есть Дух Святой, Он мне может прикасаться. Вы чувствуете разницу? Духовные отцы и духовные учители.
Если они наши духовные отцы-родители, они имеют благодать давать нам не знание, которое ведет нас к представлению о чем-то и о ком-то, а познание-откровение, которое дает нам переживать то, о чем мы читали. Вот об этом идет речь. Поэтому, когда может быть 20 лет в церкви, мы можем расти и перерасти уровень, который называется знание. То есть представление, а все это прелестно. Никогда не прийти к познанию. Поэтому видите, как апостол Павел был воспитан. Резко Иисус открылся ему. Он стал слепым. Потом чешуя упали, он стал зрячим. А потом крестился. Побыли чуть-чуть с людьми, он не понимал, что они говорят. Удалился в пустыне. Проводили время в постах, молитвах. Бог забрал его в третье небо. Говорили с ним, там написано, что то, что он видел и слышал, не может быть пересказано никакому человеку. А что он не человек? Человек. Но ему было сказано. И когда он спустился, в теле ли и в теле, он сам не знает, чем более мы. А потом Варнава помог ему. Он присоединился к братьям. Несмотря на откровение, присоединился к братьям. И написано в Антиохии, в тамошней церкви, были некоторые пророки и учители. Павел был один из учителей, которые учились учить. И он хранил в себе и откровение, которое он имел. Поэтому, когда он позже вышел, он приобрел у них знание от Бога Иисуса. Напрямую он приобрел что? Познание, откровение. Поэтому он понимал. Он говорит, у вас много наставников, которые передают и учат вас знание Бога. Поэтому вы имеете какое-то представление. Но я ваш отец. Я передаю вам что? Познание, откровение о Боге. Вот и все. Поэтому если научиться у Павла, ты будешь творить дело, которое он делал. Поэтому те, которые были действительно его сыновьями, которые были очень связаны с ним в духе, они были гигантами веры. Один из них, Тимофей, который был епископом. Потому что Тимофей не просто имел знание о слове. Он сам говорит ему, читай слово. Вообще-то с детства ты знаешь Писание. Вы читали об этом? А почему он опять пишет ему много чего? Почему опять он говорит, следуй за мной, подражай мне? Потому что в этом он не передает ему знания, которые он сам может приобретать, читая. Он передает ему что? Понимание-откровение о Боге. Иметь представление о Боге одно. Иметь понимание Бога. Откровение о Боге другой. Иметь знание о Иисусе одно. Иметь понимание или откровение об Иисусе это другой. Например, вы читаете Новый Завет. Иисус идет по одной дороге. Я 3 вещи скажу. И люди идут толпой за ним. Там были больные и много кого еще. И хорошие, и не больные. Тысячи. Слепой сын Тимей, Вартимей, сидит на обочине дороги. И спрашивает, потому что не видит, кто это идет? Что за шум такой? Движение. Земля стенает от шума. Радость. Что это? Ты не знаешь? Нет. Идет Иисус из Назарета. Он слышит, Иисус из Назарета. Значит, он что-то слышит об этом Иисусе. И как-то он услышал, он начал кричать. Как он кричал? Иисус. Аминь. Они сказали ему, идет Иисус из... Сейчас я погружу вас в откровение. Идет Иисус из Назарета. Когда он стал, он начал кричать, Иисус, сын Давида. Иисус остановился. Он позвал его по-другому. У него было откровение, что если это Иисус из Назарета точно есть сын Давидов, он меня поможет. Иисус остановился. Он сказал, иди сюда. Что ты хочешь от меня? Что мне прозреть? По вере твоей, да будет тебе. Он тут же прозрел. Откровение
делает Бога мобильным для тебя. Откровение делает дары мобильными в тебе. Многие имеют дары. Они принимают слово как познание, как знание. И потом мы питаемся. В этом знании, Писание, в этом знании имеет представление о проявлении Духа, будет что-то. Она будет еле-еле, и там будет много души. Но когда ты имеешь понимание, откровение о дарах духовных, ты действуешь в дарах, а дары проявляются. Это ты можешь приобретать только у духовных учителей или духовных родителей. Поэтому надо смотреть, что кто нам передает. Я достаточно напринимал знание о Боге. Я ищу познание откровение о Боге. Смотрите. Иисус идет. Эта женщина кричит. Апостол устали сказали, ну останови ее. Она докучает нас, кричит долго. Кричит, помилуй, помилуй, дочь моя беснуется. Сделай что-нибудь. Иисус говорит, вообще я послан только в доме Израиля. Потому что вообще нехорошо взять хлеб и дать псам. Эта женщина что сказала? Да, Господи, но и псы питаются кроками, падающими со стола детей. Иисус посмотрел и сказал, из-за этого слова иди, дочь твоя выздоровела. Я не думаю, что эта женщина знала много о Боге и о Христе больше, чем ты. Нет. Но в данном случае Бог двинулся, и помазание двинулся для нее, и ангелы двинулся для нее, из-за Иисус сказал, из-за этого слова. Что это за слово такое? Это был ответ. Что за ответ такой? У нее было понимание и откровение о силе Божьей, который заботится о евреях, и о том, если сможешь подключиться хотя бы под стола, чтобы подчиняться издали этому Богу, Он продлит милости и до язычника. То и произошло. Иисус не может солгать. Он сказал, я послан только. Он поставил ограничения. То есть до вас еще нету. А эта женщина сделала так. Иисус сказал, по этим словам. То есть слова это сделала. А откуда она взяла эти слова? Это единственная женщина, которая ответила так перед Иисусом. Алло? Господь, во имя Иисуса да будет то. Господь, во имя Иисуса да будет то. Разве не написано? Ну и что? Мы цитируем из Писания, движение мы не видим. Написано, да написано. Ну и что? Сатана тоже знает Писание. Что он теперь стал ангелом Божьим? Нет. То есть есть знание о чем-то. О Боге, об ангелах. Чаще всего много книг. Это знание о чем-то. Это неплохо, это хорошо. Но нам нужны духовные отцов, которые прошли путь, которые научат нас и передадут нам познание. Тут есть откровение о Боге. Откровение о вере. Откровение об Иисусе. Откровение об Иисусе. Конечно. Иисус спрашивал, за кого меня люди принимают? Апостолы сказали, мы слышали в народе. Одни говорят за Еремию. Другие говорят за Илию. Третьи говорят за один из пророков. Он посмотрел и сказал, хорошо, они имеют знание обо мне. Поэтому через призму это знание они перечисляют меня к кому-то. А вы как вы думаете? Вы скажете, а мы не знаем. И вдруг,
Петр сказал: ты Христос, Сын Бога Живого. А может быть, вы от меня тоже отойдете? Он сказал: куда нам идти? Ты имеешь глагол жизни. Двойное откровение. Иисус сказал: хорошо. Как только он сказал так, сказал: теперь на это откровение и на тебя, Петр, я поставлю основание церкви. То есть, чтобы Господь даже двигался и что-то начал делать, Он ожидает, какое откровение мы получили. Вот оттуда дует ветер. Много чего благословение Божие висит в воздухе. Они до нас не спускаются, потому что некоторые благословения, они доходят до нас путем того откровения, которое мы имеем о Христе. Хорошо, давайте я скажу последнее, которое я слышал недавно от учителя. Вы знаете, Иов. Кем он был? Кто он был? Иов. Боящийся Господа. Да? Творящий милостиние. Молящийся. Добрый. Очень богатый. Дай нам чуть-чуть. Очень богатый. Я шучу, конечно. Каждой шутки. Когда он пережил много чего, потому что Бог хвалился им, есть одно место, где Иов говорит: я знаю, Искупитель мой жив. Я знаю, Искупитель мой жив. Иисус Христос — это наш Искупитель. Аминь. Что такое Искупитель? Или кто такой Искупитель? То есть, было что-то, нас продали. Или нас захватили куда-то. И мы не выйдем оттуда, пока не заплатим до последнего контракта. А поскольку у нас контрактов нету, кто-то богатый должен прийти, заплатить, чтобы купить нас обратно, искупить. Иов говорит: я знаю, при всем этом Искупитель мой жив. Значит, он что сделает? Рано или поздно он выкупит меня с этого состояния разрушительного. Кто Искупитель для Иов? Бог. В Новом Завете кто Искупитель для нас? Бог в лице Иисуса Христа. Скажи: слава Иисусу! Ты наш Искупитель. Мы были проданы через предков, но ты выкупили нас оттуда, из царства тьмы, и вернул нас в царство Божие. Аминь. Но смотрите, это было его откровение. По этому откровению Бог так поступил с ним. Поэтому он выпил эту чашу до конца. И только к концу Бог искупил его, вернул его в начальное состояние и благословил его. Вы знаете, что эта история библейская, которая в реальности могла развиваться по-другому? Да? Объясните. Да. Смотрите. Искупление имеет место только после того, как жертву увели в плен. И требуется плата. Мы, скажи: я не Иов. Скажи: я не Иов. У меня преимущество над Иовом. Осторожно, мы не говорим о богатстве. Скажи: у меня преимущество над Иовом. Кто-то молится, говорит: Господи, если я был бы как Иов, который ты искупил, давайте я поражу вас сегодня. У нас преимущество. Потому что... у вас время есть еще? У меня много чего есть, просто я сокращаю. Потому что когда
Пришли сыны Божьи, ангелы, Господни, пришли куда? Перед Богом. И между ними пришел и Бог спросил, откуда ты пришел, сатана? Он сказал, что я обошел землю. Он сказал, я обошел небо. Поэтому это значит, что покидать землю для духовной личности и попадать в небо, это всего лишь называется перейти. Хорошо. Алло? Вы еще здесь? Он сказал, я пришел. Когда пришли, там не написано, они прилетали. Нет. Когда пришли сыны Божьи, между ними пришел, написано в Библии, пришел и Бог спрашивает, откуда ты пришел? Он сказал, я обошел, я закончил, сделал один шаг и пришел к тебе. Вы полюбите Бога сегодня. Это что-то. Смотрите, и Бог начал говорить, и хвалиться Иова. И вы знаете, почему дьявол пришел к Богу тогда? Он обошел землю, он знал время, когда происходит собрание на небе, и он пришел туда. Молодец. Он пришел, собирав все информации земли, он пришел, чтобы когда ангелы будут давать отчет, мы побыли там, мы сделали то, мы побыли там, чтобы он встал и начал говорить. Так, а этого я проходил мимо него. Вот там он не дает зарплаты, те, которые работают у него. А вот эти, они там колдовством занимаются, а те же запретили это. А вот эти, то есть он являлся и является клеветник. Поэтому он пришел, чтобы клеветать. Когда сатана куда-то приходит, у него цель украсть. А если там святые, у него цель клеветать. Когда ты слышишь голос дьявола, если этот голос клевещет тебя самого внутри себя, самоосуждение, всегда это дьявол. Не молись даже. Говорю, Господи, может быть, это ты? Это пустая молитва. Всегда это сатана. Но смотри, что происходит. Он пришел, чтобы клеветать. Поэтому он, конечно, поклеветал бы о многих, но не о Иове. Бог опередил его. Сказал, я знаю, что ты сюда пришел делать, но давай я тебе поражу, что как бы ты ни клеветал все тысячи миллионов на земле, даже если так, но у меня есть там один. И Бог начал хвалиться. Сможем ли быть людьми, которые Бог хвалится? Хорошо, у меня есть там один. И Бог начал хвалиться. Он и то, и то, и то. Что дьявол начал? Дьявол все равно найдет, в чем клеветать. Он начал клеветать на Иова. Говорит, Иов, да ты что? Ты на него, ты хвалишься. Да вообще, он вообще не любит тебя. Поклоняться тебе просто, потому что ты дали ему богатство. Забери это богатство. Он знать тебя не знает. Да. Иов, и ты хвалишься им. Да ты что? Он делает вид, ты просто охраняешь его. Кроме богатства, ты еще ограду поставил. Я не могу трогать. Зло не приходит. Поэтому он, конечно же, хвалит тебя. Убери ограду. Давай я побью его. Ты увидишь, он проклят. Потому что все на земле одинаково. Точно как и я. Не только я плохой. Они такие же, как и я. Ты меня выгнал. Ты выгнал их, потому что я покажу тебе, что это работа сатаны. Бог сказал, нет. Ну хорошо. Я уверен в нем. Иди, разрушь. Только не трогай его душу. Вы поняли? Теперь давай. И поэтому разрушение. И все. И в плену разрушение. Пока в конце Бог не закончил разговор с дьяволом и не искупил его. Но смотрите. В Новом Завете вещи выглядят по-другому. Ну, я это уже с духовными детьми, учениками буду говорить более глубоко. Но некоторые вещи я поделюсь с общей церковью. Смотрите. В Новом Завете все выглядит по-другому. Написано. Мы, которые были мертвы по преступлению.
On ajivatvaril. Bog Отец ajivatvari с кем? Иисус после воскресения, Бог превознес его, да? И сидит где? И к Ефесянам написано. Он воскресил нас с Ним и посадил на небесах. Послушай меня, пожалуйста. То, что ты не знал. Поэтому, когда сыны Божьи собираются на небе перед Богом, кроме ангелов, кто там еще присутствует? Аминь. Там Иисус, и в нем ты. Когда дьявол пришел, чтобы обвинять людей и обвинять Йовой, Йова не было на небе. Он был на земле. Когда я прихожу к ней, лицом к лицу, чтобы обвинять, осуждать ее, у меня есть больше смелости, больше лжи в ее отсутствии. Правда? Потому что никто не докажет наоборот. Но если я пришел к ней, чтобы обвинять ее, и при том, как только я открываю рот, она появляется, у меня аргумент будет, и лжи будет, и я не успею заканчивать. Как она, услышав, посмотрит на кого? На нее. И она может говорить. В своей защите. А если она не одна, рядом есть старший брат, который может говорить за нее лучше, чем она самой, этот человек, этот брат назван в Библии как? Адвокат, ходатай. Видите, сцена меняется. Поэтому, когда сатана приходит, чтобы клеветать о тебе, там появляется Иисус. Он смотрит на него. Он боится его. И все аргументы делятся на 100. А когда папа спрашивает: сынок, это так? Иисус говорит: давайте послушаем. Выходи, Григорий. И я тут как тут. И то, что вы не знали. Когда идет обвинение на небе, Бог зовет нас туда. Каждый раз, когда дьявол приходит, чтобы обвинять перед Богом, Бог зовет нас туда. Почему? А потому что мы там уже находимся. В Библии так написано. Мы посажены. Там написано, мы будем посажены. Там написано, ты скажешь: Григорий, но я же на земле. Я же доказал тебе, что идти в небо не надо летать. А откуда ты пришел? Сатана сказал: я обошел всю землю и пришел к тебе. В день, когда пришли, там написано прилетали, пришли сыны Божьи. Кто сыны Божьи в Новом Завете? Святые ангелы и праведники во Христе Иисусе. И при том Библия говорит: Бог воскресил нас с Ним, и мы посажены. Поэтому, когда дьявол приходит, там есть Иисус, и там есть мы сами. Если мы еле-еле говорим, Иисус восполнит приношение наше. Аминь? Конечно. Поэтому преимущество, которое ты имеешь, больше, чем у Йова. Йов спал, не знает, что происходит на небе о тебе, о нем. Когда мы сегодня спим, наш дух узнает, что происходит. Поэтому, видите, сегодня пророческие движения должны быть намного сильнее. Я научу вас об этом. Поэтому, когда я сижу дома, я молюсь, и вдруг я понимаю, Господь кого-то клеветает, я начал молиться о нем. И когда я тебе говорю, все будет хорошо, потому что я молился о тебе. Потому что я знаю, что через 2 дня дьяволы говорили о том, обвиняли тебя, я ходатайствую. И я ходатайствую, потому что Иисус там был. И потому что мы посещаем небеса. Вот, пройдет 100 лет, чтобы церковь начала понимать эти вещи. Скажи, как мы посещаем небеса? Я небо никогда не видел. Я слышал, как один человек давал свидетельство. Я, наверное, говорил об этом. Я буду заканчивать. Хорошо, я сокращаю все. Давал свидетельство. Он поехал к одному мужу Божьему. Теперь я буду стараться не говорить имена. Вы это мужа Божий знаете. Он поехал на его служение. И он был очень
у него были очень серьезные проблемы. Муж Божий послужил ему, он получил реальное чудо. Когда он вернулся домой, в свою страну, он молился, потому что он являлся тоже один из служителей в своей церкви, в другой стране. И он молился, говорит, я поехал к этому мужу Божьему. Я раньше слышал о нем так много плохой. Я вообще сам начал думать так. Я сам начал говорить так. Но я поехал, то я почувствовал это прикосновение. Господь, ты меня освободил полностью. Я убежден, это не ложь. Я вижу, что это Дух Божий. Господи, что это за человек такой? О, если я мог бы поиметь такое помазание или такое служение. Он молился, рассуждал. Я не буду принимать больше обвинения или ложь о нем. Он реально человек Божий. Я буду дружить, я буду даже молиться за него. Даже буду посылать туда жертвы и то, и другой. В этот период времени, однажды ночью он спал. И вдруг он видит престол. Видит Бога, но Бог, который не видит, там свет, и рядом видит четко Иисус. И он видит много ангелов. И он смотрит, он рядом с ангелами, он видит других, похожих на ангелы, он понимает вдруг, что это не ангелы. И он рассматривает, он понимает, что это люди. Он говорит, как? Он сказал, наверное, это те души, о которых я читал в Откровении, которые умерли, убиты за Христа, они уже здесь. А он рассмотрел, он увидел некоторые служители, которые живут сегодня на земле. И при том тот муж Божий, который послужил ему. Он говорит, а потом Иисус разговаривает со всеми. А потом его очередь пришел. Иисус спрашивал у него некоторые вещи. Он самое первое, что просил, Господь, а он что тут делает? Он же живой на земле. Иисус удивился. Он сказал, а почему ты удивляешься? Разве ты не читал, что вы посажены? Потому что ты здесь. Он не понял, говорю, как это не может быть. Мне-то говорили, что если человек будет сильный пророк, вот тогда Бог восхищает его. Он говорит, да, бывает такое, это отдельное переживание с служением. А по сути, вы посажены здесь. То есть в любое время, когда я хочу, я являю тебя здесь. Вот поэтому он говорит, а это, когда ты спрашиваешь, который послужил тебе, это я тебя посылал к нему, потому что тебе обманывали насчет него. Это мой сын, он часто бывает у меня тут. Потому что он пророк, много вопросов решает. Поэтому он часто тут рядом со мной ходит туда-сюда. И он видит его, он ходит туда-сюда, что-то делает. Говорит, как это? Он же на земле находится. Аминь. Давайте станем. Это называется иметь прогрессирующее откровение о Боге. Такие вещи мы можем получить только, когда у нас есть взрослые духовные отцы, матери и взрослые духовные учители. Аминь. Я сказал вам, сегодня вы полюбите Бога. Я должен передать вам откровение. Все не так, как выглядит. Поэтому Иисус, слушайте, не включай. Поэтому Иисус в Новом Завете для нас с тобою, Он не является только искупителем. Он является адвокат. Искупитель, он купли-продажи делает, уже наказали и взяли в плен. А ходатай-адвокат, он препятствует, чтобы нас не увели в плен. Алло? Поэтому Иисус искупил нас за прошлых грехов. Мы были проданы зря через предков. Но на сегодня Иисус не действует в нашей жизни как искупитель. Нет. Он действует в нашей жизни как адвокат. А когда адвокат защищает кого-то, есть время, когда адвокат говорит, судья, давайте повернемся к обвиняемому. Каждый раз, когда адвокат защищает, рядом с ним кто находится? Обвиняемый. И с левой стороны кто находится? Обвинитель. Поэтому сегодня сцена, формат другой. Мы больше. Мы имеем преимущество. Больше, чем Йова. Йова обвиняли, он спал, его там не было. Потому что тогда Бог еще не воскресил нас во Христе. Тогда Христос был искупителем, но он, Отец сам. Но не было еще ходатай, адвокат.
в Новом Завете прелестное. В Новом Завете мы посещаем небеса. Аминь. Я недавно опять видел сегодня небо. Там были советы, я сидел там. И, знаете, Бог что-то там говорит. Поберется, когда я много чего говорит, это хорошо. Значит, я еще буду жить. У всех бывает. Думаю, наверное, собрать чемодан. Бог перечислил некоторые вещи, и то. Хорошо, Господь. Значит, можно еще жить. Понимаете, я не говорю вещи, потому что, да, я слышал об этом, но я это начал переживать. Я благословляю, чтобы вы посещали небеса. Но не все советом, чтобы... Но просто пусть он вас не обвиняет. А если он обвиняет вас, это хорошо. Дьявол по-разному обвиняет. Чаще всего он идет на небо, чтобы обвинять. Потому что он понимает, что там у него не получится. Поэтому он обвиняет людей где? На земле. Каким образом? Через других людей или напрямую через мысли. Вот ты помнишь, что ты сделал? Я еще христианка называется. И ты сидишь и думаешь, Господи, я натворил. Я-то думал, что уже не гневаюсь. Опять вас гневаю. Я плохой. Успокойся. И не бодрствуй. Когда я скажу, Господь, все, прости меня, Отец. Все, я обновляюсь. По-другому будет, я буду стараться. Помоги мне. Аминь. Но когда ты хочешь чувствовать вины, я еще христиан называется, и там я не то, и 2 дня, это уже обвинение дьявола. Но я молюсь за каждого здесь. Я молюсь за церковь Дом Божий. Соответственно, это наставление веры и помазания. Если сатана будет рисковать, прийти в небо, чтобы он начал перед Отцом, как было с Йовом, начал перед Отцом в небо, не на земле, а в небеса, обвинять тебя перед Отцом, клеветать над тобой, говорить ложь перед Отцом. Я молюсь, я возрождаю благодать на тебя, и я прошу, о Иисус, позови их, чтобы они присутствовали. Чтобы обвиняемые присутствовали. Потому что мы посажены во Христе Иисусе на небеса. Аминь. Подними свои руки. Скажи, отныне, на основании этого наставления, на основании данного наставления, скажи, отныне я молюсь во имя Иисуса. На основании данного наставления я вооружаюсь верой. Я вооружаюсь верой. Я вооружаюсь верой. В Божье откровение. В Божье откровение. В Божье откровение. Что я посажен во Христе. На небесах. Я посажен во Христе. На небесах. Я вооружаюсь это откровение. О, Отец. В каждое время, когда это необходимо, я буду посещать небо. Я буду посещать небо. Скажи, я буду посещать небо. Потому что там мое место тоже. Во Христе на небеса. Скажи аминь. Я благословляю вас, чтобы время от времени вы видели себя на небесах, где решают проблемы вашей судьбы. Во имя Иисуса, прими это помазание. Прими это помазание. Прими это помазание. Прими это во имя Иисуса Христа. Аминь.